Благословение для всех народов земли. Мы будем видеть, как это такое, как сегодня сходим на наши сердца, на наши жизни, на наши церкви. Бог... Аминь. Аминь. Дякую ну вам, пастор Александр. Давайте привитаем его. в что теперь все в и Духа ты хочешь всех христиане, все верующие люди, когда а... мы тебе за твою великую милость, да. за твою любовь, за твою заботу, Я ты не мечтал, И церкви, одной из церквей цыганского народа. И мы все молимся о том, чтобы пришел мир и покой на Украину сердца людей. И мы всех людей призываем к тому, чтобы изыскать Господа, найти Господа, который один дает мир, дает покой нашему сердцу, нашему сердцу. Доки не прийде мир в Україну через перемогу правди, про це наша молитва і в цьому наша наполегливість, і ми в цьому демонструємо нашу єдність і закликаємо криворіжців приєднуватись до молитв в різних районах міста. І 12 квітня на 95-му кварталі на пасхальному завершальному сіми молитовних марафонних вічі на останньому вічі.